Рад видеть вас в следующем видео. И в этом видео мы с вами поговорим о двух важных нюансах, на которых также можно поднять стоимость груза. Не то, что можно, а нужно это обязательно делать. Если вы это не скажете, то вам это не скажут. А если вы это скажете, то 100% вам доплатят. Потому что это то, за что нужно запрашивать дополнительные деньги. Итак, первый момент – это ручная загрузка или выгрузка. Когда вас просят вручную загрузить или выгрузить, часто бывает такое, что диспетчеры также знают эти фишки. Вы установили полностью стоимость груза, установили рейд, допустим, у вас там вышло $1450 за груз, и он говорит: хорошо, типа ставим рейд. Кстати, забыл сказать, там будет ручная загрузка. А вы такие: ну окей, хорошо. Он говорит: хорошо, ставим рейд. И все, запомните. Если в такой стратегии пойти, у вас денег дополнительных не будет. Нужно сказать: стоп, там, окей, плюс $100. Как бы раз там ручная загрузка или загрузка, я хочу минимум $100, чтобы мне доплатили. Потому что потом вам уже не доплатят. Если вы согласились на это, но не запросили деньги, установили рейд, все, больше денег не ждите. Как бы это будет 1450 и все. На ручных разгрузок можно просить $100. $100 это вполне адекватная цена. Если там было какой-то маленький палет, 4 коробочки, можно сказать $50. Если это огромный палет, там куча коробок, говорите $100. Но пробуйте сначала сразу говорить $100, потому что это немного. Как правило, диспетчеры, они не берут себе деньги с этого. Если вы сказали $100, он запросит у брокера $100 и даст вам эти $100. То есть из этого он себе ничего не оставит. Может быть такие нюансы. У меня были варианты, когда я запрашивал 100, они сказали: окей, хорошо. Потом груз мы разгрузили, они сказали мне: брокер одобрил только $50. Ну, что, ссориться с ними, как бы не буду ссориться, потому что не хочется портить отношения, но надо это все уточнять железно, строго, четко, $100, не меньше, рейд будет. И еще нужно уточнить в таком плане, там, рейд 1450 плюс $100, хорошо, $1550. Это нужно повторить хотя бы 2 раза минимум. Окей, давайте ставим 1550 рейд. Если груз пойдет, дайте мне об этом знать. Или окей, буду ждать вашего звонка. То есть надо уточнить эту цену еще раз, чтобы не было такого момента, как был у меня, о котором я расскажу в следующем видео, когда вы вот неопределенно такие, да, нечетко устанавливаете эти цены, на этом потом как бы спускают цену. Это сразу понятно, что можно сказать, что это не одобрили. Потому что вы были такие лояльны, вы не были тверды в этом. Для вас было: ну окей, 100, ну ладно, 50 так 50, типа. Ну я хотел бы 100, давайте запросите 100. А уже как там будет, такого делать не надо. Надо сразу дать понять, что это ваша цена, это 100, новый рейд будет там 1550, железно, строго. Еще в ручной разгрузке уточняйте такой момент, что куда нужно разгрузить это, потому что может быть такое, что вам придется все это таскать на какой-то 3-й этаж. Там вообще запрашивайте $300, а не 100. Может быть такое, что вам нужно будет далеко, или это тяжелые вещи, вам нужно надрываться, зачем вам это все нужно. Вы должны уточнить. Если они скажут: мы не знаем, хорошо, мы этот груз пропускаем, я не могу этот груз брать, потому что были у меня опыты. Даже если это и не ваши опыты были, скажите просто: были опыты, когда просто приезжаешь на разгрузку, а это нужно нести там полмили или нести 100 метров в конце какого-то цеха, или нести на 3-й этаж 50-килограммовые какие-то коробки, понимаете? Вот поэтому я не хочу. Если этот момент не ясный, давайте лучше груз пропустим. Или уточните, пожалуйста, у брокера это, и только потом мы сможем продолжить говорить об этом грузе. Если нету такой информации, то давайте это упустим. Потому что вы можете попасть, потом напахаться, сорвать себе спину, вообще наработаться, и за это вам дадут $50. Представьте, как это будет обидно. А на самом деле, если это они знали, и они на этом взяли $300 или вообще 500 за такую разгрузку, то эти деньги могли бы быть и у вас. Но, к сожалению, нет, потому что вы об этом не уточнили, не сказали, не спросили. Следующий нюанс – это двойная разгрузка и загрузка. Это также было в моем случае не один раз. То есть вы не вручную загружаете, но нужно делать 2 выгрузки или 2 загрузки. Там минимум $100, поднимаете, хотите 200, но $100 это минимум. Вообще ставьте 200, ну если нужно будет, то опустите на 100, но не ниже $100, потому что они обычно как говорят, они вам дают груз,
а потом, когда вы уже установили рейд, опять же, вы уже все договорились, а потом они говорят, а там будет 2 загрузки, или а там будут 2 разгрузки. Или может быть такое, что 2 загрузки, но 1 выгрузка. И они это вам говорят после того, как вы уже установили рейд. А очень часто, даже после того, как вы уже положили трубку, вы дали ему 15 минут, он говорит, хорошо, мы этот груз забрали, но там будет еще 1 загрузка. Нам брокер этого не сказал. Поверьте, брокер это сказал. В таком случае вы никогда не говорите, ну окей, хорошо. Вы говорите, хорошо, тогда еще плюс $100 скажите брокеру, а если нет, я от груза отказываюсь. Даже в том случае, если вы уже поставили рейд, если вы груз забрали, диспетчер может сказать вам, ну мы уже не можем отказываться от груза, потому что мы уже забрали груз. Это то, как он мне говорил. А я говорю, мы можем отказаться, я ему так и сказал, я отказываюсь от груза, потому что нам брокер не сказал, что там будут 2 загрузки. Я имею полное право отказаться от груза. Даже не я, не нужно говорить я, лучше сказать мы. Мы имеем полное право отказаться от груза, потому что нам брокер это не сказал. Понимаете, в чем разница? Вот нам, это и мне, и диспетчеру не сказал это брокер. Может, диспетчеру это и сказал брокер, но диспетчер мне не сказал. Но мы команда, мы работаем вместе. Нам это брокер не сказал, поэтому, извините, пожалуйста, я от груза отказываюсь. Или говорите, что минимум плюс $200. Потому что я на дополнительной загрузке задержусь как минимум еще на 2-3 часа. И потом, следующий момент, который поднимет вашу цену, и потом мне нужно будет ехать ночью. Я потом снова не высплюсь, это ночная поездка. Я этого не хочу, плюс $200, пускай нам брокер доплачивает. Эти деньги у диспетчера уже есть. Он вам скажет, как правило, хорошо, дайте мне еще пару минут, я это уточню с брокером, вам перезвоню. Может быть такое, что он вам позвонит и скажет, только $150 нам одобрили. Скажете, ну окей, хорошо, но это уже будет плюс $150, а не просто ничего, как это могло быть изначально, как это было у меня раньше. Ой, извините, там еще 1 загрузка. А я такой, ну хорошо. Ну, так 1 загрузка. Нам брокер не сказал, извините, пожалуйста. Окей, мы сделаем. Спасибо вам огромное. Спасибо вам, Василий, что вы вот выручите. Спасибо, что поедете. А на самом деле это спасибо у них отражается в размере $200 как минимум в кармане. Ну, как минимум 100. $100-200 это их спасибо лежит в их кармане. Оно может быть в вашем кармане. Если вы скажете, нет, извините, пожалуйста, дополнительная загрузка, это дополнительные деньги должны быть. Вот таких 2 важных момента были в этом видео, на которых нужно поднимать стоимость груза. Не то, что можно, а прям нужно. Поэтому вы пишите себе их чек-лист. Первый это двойная загрузка, а вторая это ручная загрузка или ручная выгрузка. Желаю вам применять эти советы в каждом грузе, в котором будет эта возможность. Не опускайте эти моменты, потому что это поднимет стоимость вашего груза. И в конце месяца, если вы сделаете пару таких грузов, у вас в конце месяца может выйти $500, 600, 800, а может иногда даже и 1000. Только на этих 2 моментах, если вы будете о них знать и будете их применять в своей работе. Поэтому желаю вам удачи, желаю вам ездить дорого, зарабатывать больше. Жду вас в следующем видео.